Вкусного всем! Будем знакомить вас с рыбной чорбой. Чорба – это густой суп, распространенный в Азии и на Балканах. Вариации чорбы, пожалуй, тысячи и тысячи. Мы сварим рыбную чорбу, которую готовят на побережье Славянской Адриати. Сербы, хорваты, боснийцы и черногорцы особенно почитают. Даже у этой чорбы сотню рецептов, вероятно. Но то, что мы приготовим, наиболее распространено и любимо. Кремовый суп, да еще и бюджетный из головизны. Вообще из головизны не обязательно, но на наш взгляд вкуснее, чем просто из филе. В таком супе полностью удалены все, даже маленькие косточки. Дети в восторге, а взрослым радость. Под рюмочку раки. Ингредиенты в конце видео и в описании к Основной ингредиент супа – головы и хвосты карпа. Как правило стоящие дешево, но несмотря на цену, суп из них будет бомбез. Плавники лучше удалить, толку от них никакого. Готовят такую чербу не только из карпа, а и из трески, судака, особенно популярен сон. А черногорцы вообще предпочитают делать рыбную чербу из трех-четырех сортов рыбы, смешивая зачастую морскую и речную. Перед тем, как использовать головы, обязательно необходимо удалить жабры. Они придают неприятный запах и вкус. А если рыба прудовая, то будет еще и болотный аромат. Поэтому вырезаем их, приподняв жаберную крышку и подцепив пальцами посредине. Они крепятся вверху к черепу, а внизу между собой с перемычкой. Небольшим ножом это делается просто. Затем вымочим головы и хвосты карпа в воде с солью. Соли столовой ложки с горкой на литр воды достаточно. Погрузим эти части рыбы. И я еще добавляю кусочки стейки для большей мясистости супа. Это делать совершенно не обязательно, но так мясо будет Оставим вымачиваться от 20 минут до часа. Иногда в воду добавляют еще столовую ложку лимонного сока. Но мне кажется впереди кислоты у нас будет и так предостаточно. По прошествии этого времени в кастрюлю наливаем 2 литра воды. Опускаем туда всю рыбу. Доводим до кипения. Добавляем головку лука и пол чеснока. Снимите пену, не забудьте и оставляем вариться на огне ниже среднего 20 минут. Затем удалим филе, оно уже сварилось. А вот голову и хвосты будем вываривать. Это будет длиться около часа полутора. Все, что находится в рыбе, должно перейти в бульон. Варим под крышкой на малом огне, еле булькая. Займемся овощами, лук. 3-4 некрупных головки лука нарежем и измельчим в блендере. Или прокрутите в мясорубке, или натрите на терке. Все овощи в этом супе будут измельчены. Именно таким образом будет достигнута густота черного. Отложим лук, примемся за морковь. Две штучки небольших, тоже нарежем и тоже измельчим. Лук придаст кремовость, а морковь сладость. Отложили морковь и в дело идет корень сельдерея. Грамм 100, тем же способом. Сельдерей не обязателен, но желательно. Как я говорил, вариаций такой чербы сотни. Корень петрушки, у меня сушеный, хотя желательно все-таки свежий. Он более часто встречается в ингредиентах чербы, чем сельдерей, хотя и не обязательно А если нет сельдерея и петрушки, можно заменить корнем пастернака. Сладкий перец пару штук. Пожалуй, половина вариаций чербы без него не обходится в том или ином виде. Само собой, очистим от семечек и плодоножки и тоже измельчим. Повторюсь, если нет измельчителя, лук можно мелко нарезать, а все остальные овощи натереть на терке. Пока остановимся с овощами и перейдем к их тепловой обработке. В толстостенной кастрюле разогреваем масло пару ложек, в идеале, конечно, оливковое, это кухня Адриатики. Отправим в кастрюлю все овощи, что мы измельчили и чуть потушим минут 5 на огне ниже среднего. Затем добавим щедрую щепотку соли, томатную пасту 2 столовых ложки, я небольшой любитель нашей пасты и предпочитаю натуральное пюре, но тут будет и то и то, а паста придаст насыщенный цвет. Перемешаем. Пусть паста прожарится, пока будем добавлять остальное. Для цвета также добавим паприку, полторы столовых ложки. А для пробуждения аппетита треть столовой ложки каенского пенца или молотого чили. Можно меньше, а можно и вовсе не добавлять. Но если добавить хотя бы щепотку, остро не будет совсем. А аппетит эта добавка простимулирует до просьбы на вторую тарелку. И столовая ложка черного молотого перца. Традиционная для всех славянских. Далее необязательные добавки. Столовая ложка розмарина. В идеале свежая веточка. А можно добавить и тимьян или только тимьян. Пару-тройку листиков лавра. Разомните для лучшей отдачи аромата. Как и черный молотый перец, это классика славянских пьяностей. И добавляем воду. Литра полтора. Перемешав, оставим томиться еле булькой не менее часа. Иногда томят дольше. За это время овощи разварятся и превратятся в пюре. Хотя часть жидкости конечно выкинет. Пока томятся овощи, уже сварился. Пыль. Оставим его остывать, а пока займемся стейками К. Удалим косточки, насколько это возможно, не переживайте, затем будет этап, когда удалим все оставшиеся. И этап этот разминание кусочков белка. Прощупывая затем получившуюся пасту руками. Ни одной косточки не останется. Бульон процедим. А куски головизны с хвостами избавим от мяса. Ничто не пропадет, которое затем также разомнем ел. За 15 минут до конца варки овощей добавляем томатное пюре фасад грамм 500. Это может быть пюре, приготовленное по нашему рецепту. Посмотрите заодно, так можно и законсервировать его на зиму. Возможно будет измельченные пилати. Так итальянцы называют помидоры без шкурки, консервированные в собственном соку. А можете перетереть свежие помидоры без шкурки, желательно на терке или измельчители. Последний этап варки супа будем соединять все в кучу овощи разварились, перельем их в процеженный бульон, ну или бульон к ним, смотря какая кастрюля у вас больше. Дадим закипеть. Туда же добавляем размятую мякоть рыбы. Перемешаем. И пока закипает, добавим стакан вина. Сухого белого. Это не обязательно, но очень характерно для кухонь непосредственно на побережье моря сахар ложки 3. Сахар необходим, чтобы сгладить резкость кислоты помидоров и вина. Хотя кому-то нравится более кислая чурба. Говорят, настоящая должна быть ярко выраженной кислинкой. Солим по вкусу. Я еще добавляю полторы столовых ложки копченой паприки. Ее аромат не успеет уйти, а цвет супа станет более насыщенно красным. 5 минут кипятим на среднем огне, помешивая. Суп густой, и выключив дадим настояться минут 15. А пока настаивается, подготовим супер хлеб в прикуску к супу. Нарежем батон на порционные куски, которые затем разрежем пополам. И отправим в духовку при 150 градусах минут на 6-7, пока кусочки начнут зарумяниваться сверху. Затем покроем их песто. Рецепт тоже есть на нашем канале. Очень простой и при этом вкусный. Плюс опять же на всю зиму можно запастить. Вообще песто не основной соус для хлеба. В каждом регионе свой, но обязательно зелень, не только базилик, оливковое масло и часто сыр, довольно редко орехи. Хотя в целом очень похоже на песто. И можно приступать к трапезе. Если добавляли сахар, дети будут просить добавку. Суп совершенно не кислый, при этом кремовый, с мягким вкусом рыбы в насыщенном овощном отваре. Алкоголь выветрится за время кипения, а фруктовый привкус остался. Поедается в минуту, а прикуску с брускетами это что-то незабываемое. Хотя и без брускет было бы прекрасно. Не откажите себе в удовольствии, которое к тому же недорого стоит. Приятного аппетита! А мы ждем вас на нашем канале Корчмар снова. Подписывайтесь и будьте здоровы!